Вы смотрите программу «Один на один». Гость отвечает на вопросы аудитории. Тем временем вы, уважаемые телезрители, можете принять участие в СМС-голосовании. Если вы систематически занимаетесь спортом, отправьте СМС с текстом «Мост пробел 1» на короткий номер 4080. Если же спорт в вашей жизни стоит далеко не на первом месте, отправьте сообщение с текстом «Мост пробел 2». Итоги голосования подведем в конце программы. Сергей Николаевич Гуров в гостях у нас сегодня. Он отвечает на вопросы телезрителей в нашем последнем раунде. Сергей Николаевич, у нас принято в программе отвечает на один-два вопроса, которые непосредственно телезрители вам задают. Поэтому внимание на экран, послушаем, что говорят наши зрители и попробуйте ответить на их вопросы. Вы знаете, конечно, проблема для Красноярского края. Существует такая, что наш клуб, футбольный клуб, к большому сожалению, постоянно лихорадит. То есть он то выходит в первую лигу, то возвращается во вторую, то много лет выступает во второй лиге, то, так сказать, там занимает не самые лидирующие места. При этом непонятный был статус у нашего футбольного клуба. Последние несколько лет, конкретно два с половиной года, в этой работе была, так сказать, Наведена, ну, была приведена некая система, да, был наведен некий порядок. Теперь это автономное краевое государственное предприятие. Теперь это понятный учредитель этого клуба краевое правительство, да. Теперь совершенно понятна система работы. И вы видите, что мы за два года четко вывели клуб в первую лигу и понимаем, чего он должен добиться в первой лиге. При этом мы для себя понимали, что это не только футбольный клуб как таковой, да, но это целое большое серьезное предприятие, которое должно заниматься и развитием вида спорта футбола в Красноярском крае, и созданием материальной базы. Вот большой спортивный комплекс «Металлург», укладка искусственных футбольных полей. 16 футбольных полей сегодня в Красноярском крае постелено, и, в следующем году мы планируем еще 7 постелить. То есть это как бы очень серьезный показатель, таких в Сибири вы не найдете. И мы сейчас проводим работу, в том числе и по возвращению тех футболистов, которые в прежние годы играли в металлурге, но потом по каким-то причинам уехали, а они возвращаются. Вы знаете, что вот в селекция, которая была проведена летом этого года. Например, Евгений Качан вернулся сейчас. Мы проводим большую работу, чтобы ребята возвращались. Но при этом мы понимаем, что до сегодняшнего дня у нас есть одна проблема. Этот клуб пока не стал самостоятельным. Да? Он пока живет за счет бюджетных средств и за счет внебюджетных источников, за счет тех инвесторов, которые у нас существуют. У инвесторов есть четкое понимание – тех средств, которые они могут выделять. Краевой бюджет тоже не резиновый, и мы выше уже сказали, что есть масса других проблем, поэтому деньги, которые заложены в краевом бюджете, они строго ограничены. Это все нам дает возможность говорить о том, что в ближайшие несколько лет мы должны укрепиться в первом дивизионе, мы должны стать не, не гостями первого дивизиона, его завсегдатаями, да, будем так говорить, его -то некими хозяевами, то есть людьми, которые себя уверенно в нем чувствуют. Мы должны завершить работу по созданию сильной детско-юношеской спортивной школы. У нас э, при нашем футбольном клубе никогда не было детской ножской спортивной школы. Она создана только вот с 1 января 2011 года. Но это школа, которая будет полноценно функционировать. И она будет проводить отбор детей, она будет, в ней будут работать лучшие тренеры. И мы понимаем, что на самом деле через несколько лет воспитанники Красноярской школы будут действительно являться костяком нашей команды. Ну и еще один вопрос он касается массового спорта напрямую. Мне хотелось бы вопрос такой задать. У нас в крае вторая зима уже такая холодная-холодная, и кататься на коньках вот, при такой температуре вообще непонятно как можно на улице. А будет ли возможность нам, простым людям, кататься ну, на ледовых площадках, которые только строятся? Или они будут предназначены только для профессиональных спортсменов, ну, там каких-то секций? Конечно же, это наша, ну, будем так говорить, самая непосредственная обязанность. Да? Мы понимаем, что лед, конечно же, необходим детям, которые профессионально занимаются спортом. Лед, конечно же, необходим профессионалам, фигуристам, хоккеистам. Но, конечно же, массовое катание ⁇ это вопрос номер один. И хочу уверить всех телезрителей, что вот в большом строящемся ледовом комплексе специально... При проектировании было уделено внимание этому вопросу, то есть будет возможность приходить, переодеваться, брать коньки в прокат, приходить со своими коньками и свободно кататься. То есть будет такое выделено время. Это не один час в неделю. На первых порах будут, конечно, некоторые сложности, но вот идеология, которую я уже сказал, что в каждом районе города должны быть такие крытые ледовые комплексы, и вот уже Ленинский район, да, который, я надеюсь, что весной мы откроем. Сокол, который я все-таки планирую, что мы в течение года построим. Энергия, которую мы начнем в этом году строить. И вот объект, долгожданный объект «Арена Север», четыре эти объекта позволят уже выделять достаточно времени для того, чтобы можно было кататься. Конечно же, зима это, это огромная проблема. Прошлая зима была невозможна. Эта зима практически... Немногим лучше, да? Да, немногим лучше. Не дала возможность. Мы же готовимся, мы заливаем лед, мы, мы готовимся, мы покупаем коньки в прокат. То есть мы делаем все возможное, чтобы люди действительно имели возможность доступа. Но, к сожалению, вот природные условия пока таковы, что большой возможности нет в Сибири. Хотя многочисленные разговоры а потепление, может быть через много лет дадут такие возможности. Сибирьки говорят, лето придумали трусы, поэтому, несмотря на то, что холодно, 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 но люди ходят на каток. Люди ходят и катаются, и я могу, то есть, как бы мы ведем очень четкий мониторинг, сколько человек прошло за день, и, конечно же, вот как только потеплело, как только температура опустилась до 18, до 17 градусов, люди появились на льду. как принято говорить, на этой оптимистичной ноте разрешите. Отпустить вас отдыхать, потому что воскресенье заканчивается, к сожалению, а завтра рабочий день. Спасибо вам большое Спасибо. за наше время. Спасибо. Сергей Николаевич Куров был у нас в гостях. Встретимся в следующее воскресенье. Итоги зрительского голосования. В голосовании приняли участие 707 человек. Большинство проголосовавших, 378 зрителей, занимаются спортом регулярно. Меньшинство же, правда, с небольшим отрывом, 49 голосов, считают, что находятся не в очень хорошей физической форме. Редакция не комментирует итогов голосования и благодарит всех телезрителей за активную гражданскую позицию.